Про ранку трохи про футбол Ліга чемпіонів, кубок України і... И... там появилось это интервью кравца он с моего города с Дніпродзержинська, в надежде играл у нас ну он так Динамо Київ, особо не розкрився, он такой слабенький напад був. был это помню Валенсия забив, это его звездный час два мяча ну ще пару матчів каких-то так не алло І... <кл 'ю> и... Он то по Турциям ездил, потом в Испанию даже по-моему ездил в Германию. Э, ну слабый, слабый он был. Он этим черным сюда проиграл. И он был главным сейчас в Динамо Киев по детскому футболу и скаутинг ему дали. И он рассказывает про этот скаутинг. <Chelsea> Там до этого были Заваров скаут и Бессонов. Ну, то, что Суркис идиот, это мягко сказано. Как ты можешь двум пенсионерам, которым уже ничего в жизни не надо, слава, все, есть скауты? Ну, какие скауты? Скаут это... Я работал скаутом на частных полях э, почти 11 лет. <coughs> это фанатик, раз. Во-вторых, готов бесплатно работать месяцами верить в свою мечту. И пылесос именно тех рынков, на которые э, лень кому либо ходить. Не Ю-20 чемпионата мира. Ю-20 чемпионат мира там уже, это уже витрина. А вот внизу, в, в Западной Африке, в школах э, юношеских, да. это, это скаутинг. <coughs> Поэтому с таких команд, как Liberty Профи, Гана появлялись, Майкл э, Лосиен, Ліга Чемпіонів, Салля Лімонтарі, Ліга Чемпіонів, Чемпионов, Братья Гьяне. -е -е -е. Потом этот Пенсіл. один із лучших райтбеков правих латералей АПЛ в длительное время. Потом этот играл левого лефтбека Самоа, Ювентус, Інтер. Вот это, вот это уровень работы. А вот это, посадить Заварова и Бессонова, которые вообще ничего не впало в этой жизни, на скаутинг. И они смотрели все по В Войскауты смотрят только дегенераты. И реальные пацаны они в полях работают. И я скажу, что ни один футболист, который там, ну, кровец получал 50 и 60 тысяч долларов, или хачериди, которые пришли вместо Заварова и Бессонова, они... Они разбалованные, Они Никогда не будут пахать и упираться. И он может быть хорошим футболистом, но нулевой, как э, скаут. Да. Это сплошь и рядом. Футболисты, они косорывые. В этом плане. И я одно могу посоветовать Суркису. Нанять нормальных пацанов. Пылесосов. Ну, таких, как я, например. Да. И тогда что-то появится. Он там рассказывает, что ну, я посмотрел только 27 минут у Бурбаса его. Ну, он так говорит медленно, что я уже, ну, его сейчас на ускоренный поставлю. Он шмали жует. То, что то 10 тысяч долларов, чтобы в Динамовской школе заякориться ребенку, ну, это дичь. <говорить> Дети должны, либо ты футболисты бегаешь и играешь, а за бабки, ну... Ну, я, кстати, от сборной Ганы работал, то у них коррупция тоже есть. Вот, например, 3-4 мальчика хороших и едет тот, за кого ну, есть связи какие-то коррупционные, либо кланы бандитские, африканские. Я когда пару первых игроков ну, подписал в Европе и в Украине, то бандосы чернокожие приезжали за Бабу. Так. В общем, послушал я этого кравца. Никогда не ставьте на скалскую службу больше футболистов. Вы все дело похерите. Ну хотя много нашел. Они у вот тебя сыбали, с этого привезли. Где на макию? Так я вообще на 0 гривен, 0 копеек начинал это. Ну, просто на подножном корме. И то добился топ результатов. Были успешные сделки, но 70% были китки, но это я находил этих игроков. Да, я не мог просто тебя юридически защитить. Потому что, если у тебя нет крыши нормальной, протоптанной, то ну, в этом бизнесе, то ты обречен. Да. Так, Ньюкасл, Барселона. Ну, видел этот матч. Это был, у меня будет сегодня Маркус Рашфорд. Я с него смеюсь, но кстати, он в Астанвиле неплохо посмотрелся. А вчера это его был бенефис. Два гола Маркуса Рашфорда, особенно второй вообще конфета. Гордон забил на 91-й минуте не Дима, а Энтони. Волосы отпустил, у меня такие косы красивые. Повязка такая на лбу, как у шлюхи. Э, Но ну, это не спасло Ньюкасл. Барселона на, э, ну, лег, легко контролировала игру и выиграли. Как я и говорил, не благодарите. Айнтрахт, Галата Сарай. Ну там отрыв башки 5-1. Первый Галатасарай Сарай забил Агюн, потом Лех такой вот то выделывался. Ну, типа, он не знал, против кого он про Айнтрахта играет, против Орлов. Орлы они, по-моему, да? И пошел поехало Автогол, Узун, потом Синго, Буркарт, Кнауф. Ну, мячи все такие обычные, но темп, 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 темп. Как я и говорил, Галатасарай проиграет. Спортинг Кайрат, как я и говорил, отрыв башки. В самом конце Кайрат забил, когда уже вообще ничего не решал. По-моему, красивый гол этот отмился, да. Он схватил мяч, быстро побежал с ним на центр поля. Ну, он на табу не видел. Ну, 89-я минута, 4-1. Куда бежать? Уже все, поздно. Поезд ушел. Ну, там вот этот э, Ж, э, Жиованни Кенда, это молодая звезда спортинга, черный. Ну, их там санголы возят и адаптируют там в спортинге. Сантос и э, Тринкан забили. Манчестер Сити, нападе Ну, классная игра была. Этот вратарь, э, который не люблю эту страну Сербия, Мелинкович Савич, ну такой бородой поп, там потянул кучу мячей, потом шикарные Фоден отдал пас, ну Фоден отдал это, учитесь как отдавать надо. Кстати, в этом туре было много навесов с флангов, вот таких, знаете, у нас как Косовский Виталик бежит, ну это дебильный футбол степной. И только угатит с фланга, что никто не успевает. А посмотрите какие парашюты, много парашютов на второй темп сбрасывали. Такой вращающийся вовнутрь, вот как знаете, бильярд когда играешь, он крутится учитесь отдавать пас как Зероберта я кстати смотрел Зероберта страницу подписан блин у него топ форма топ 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 понравился мне радует меня Хусанова игра он на правую бровку стал очень ну, становится лидером команды и Фоден конечно молодец ну Хован понятно а и мне нравится уже две или три игры Даку я его считал Бизоном, он очень креативно сейчас начал играть. И смещение вправо очень качественно, убирает под себя, видит игроков. Жереми Даку, мои аплодисменты. А этого заменили на 27 минуте. Не знаю, с чем это было связано. А, там карточку получил с Наполи, Наверное, из-за этого перестановки были. Что надо было игру не развивать, а стоять в обороне. То есть, этот Рано наделал штаны. Главный тренер Наполя. Брюки Монако. Ну, там тоже был отрыв башки. Я не ожидал, что Монако так слабо выступит. И брюги дал большой темп. Врывались там в 5-6 точках штрафную. У них вингеры вот эти крутые. Сейчас я их скажу, этих вингеров двух. соли слева. И вот этот Боржиш. Боржеш. Боржеш вообще уматывает. Боржеша надо на продажу, большой куб. Он там рвал этот правый фланг, что вот этот Энрике, Камара и Мина Мина, ну, и Балаган, они все курили газету. 4-1. Ну, а вы такие забивали, стандартные, трудовые, но их много. Тур был вообще такой, да, и к бабке не ходи. Копенганген Байер. Ну, Копенгаен лучше смотрелся намного. Вел игру, могли забить. штук 5, забили 2. Отличался от Джордан Варсон, Сиува. Хорошо играли. Но Гримальда, штрафной, опять в девятку. И уже вроде бы на 87-й забили 2-1 выиграть, не удержали. На 92-й Хацидакис Автогол. Байер рванул так что я еще не обосрал не обсирать, обсирать ли я обозр... обсирать ли да вроде всех я обсирал так там вышло интервью в английских каналах с Майком Оуэном кто фанат этого игрока посмотрите Кубок Украины вчера Нива Тернополь рванула по Утаву а что я вам говорю, 3-0 Боковина забила быстрый гол неплохой со стандарта. Не со стандарта, а на вес и <сейчас> почистил. И потом играли на равных против Карпат Львовских. Карпаты Львовские не взлетают. И у обеих команд были моменты, но боковина спокойно разобралась. Это с моего города евреи держат эту команду. Ну, молодцы. Э, Метаур Запорожье проиграл Фениксу Мариуполь. Я даже не знаю, что это за команда. Ну а так вчера, в принципе, больше не было уже матчей Кубка Украины. Больше новостей нет. Э -э Тур рассказал в Лиге Чемпионов, ну, их бабки не ходи. За лайк, за поддержку буду вдячна.